кота, кота, колыбелька золотая, а у дитятки моего и получше того. У кота, кота и подушечка мягка, а у дитятки моего и помягче того. No final da Primeira Guerra Mundial, a história parece querer retomar a sua marcha. O armistício calou os canhões, enterrou as trincheiras, desenhou novas linhas de fronteira. Mas logo a seguir, um novo ruído emerge, o da inquietação nas sociedades europeias e nos territórios coloniais. O glamour dos loucos anos 20 vai viver paredes meias com o protesto dos deserdados. A leste, a Revolução Russa de 1917 aponta um caminho novo para o governo das nações e encoraja a ação conspirativa de revolucionários de todo o mundo. O tempo da mesa de negociações das sociedades modernas ainda vem longe. Naquela altura, os governos das potências ocidentais respondem com a repressão ao fulgor revolucionário emergente. O campo de batalha instala-se agora nas ruas das cidades e nos territórios das fábricas. Uma estrutura política nascida, entretanto, a Internacional Comunista, mobiliza-se no auxílio às famílias dos militantes reprimidos. É fundado o Socorro Vermelho Internacional, a organização que recolhe e distribui donativos destinados às famílias dos revolucionários presos. As crianças são as principais vítimas deste conflito. É para elas que o Socorro Vermelho irá criar escolas na Alemanha, na Polónia, em Itália e em Portugal. Porém, com a chegada de Hitler e dos nazis ao poder, é iniciado o processo de encerramento de todas as escolas e perseguidos os ativistas daquela organização. Por isso, a secção soviética do Socorro Vermelho Internacional, o MOPR, decide criar em território da União Soviética uma escola destinada a acolher e educar os filhos de revolucionários de todo o mundo. Helena Stasova, militante bolchevique e dirigente do MOPR, será a responsável pela fundação da escola-internato. Ivanovo, cidade industrial situada a oriente de Moscovo, será a morada da Interdom, inaugurada a 1 de maio de 1933. Chegarão a Ivanovo crianças de diversos países, como o jovem chinês Mao Wanning, filho de Mao Zedong. E serão contratados professores das mais diversas nacionalidades. Compete-lhes manter acesos o idioma de origem e as referências culturais de cada criança. Alguém definiu a Interdom como o barómetro dos conflitos mundiais. A escola-internato foi sempre mais do que apenas isso. Em alturas de convulsão social e política, a Interdom era e continua a ser uma trincheira ao abrigo da violência. Conta-se que durante a Segunda Guerra Mundial, na carcaça de um avião nazi abatido sobre os céus de Ivanovo, foi encontrado um mapa com a localização de um alvo a atingir, a Interdom. Realidade ou lenda, o certo é que na mais bárbara guerra do século XX, a Interdom assumiu o seu papel de trincheira e assumiu também o seu dever combatente. Петя приходит и говорит папе, конечно, он, Василий Иванович, я вот добровольцем пойду на фронт. Но он очень способный был, хорошо, мы, конечно, мне сначала не советовали было, но он сказал, я свое решение не изменю, пойду. И с ним еще ребята пошли. Иностранцы и подпиты сейчас советской власти. 54 filhos de Ivanovo apresentaram-se na frente como voluntários. 16 jovens morreram no campo de batalha. Fritz Strauber, cidadão alemão e soldado soviético, participou na libertação da sua pátria. Помню, значит, мы переехали границу, и там на первом выгоревшем здании было крупными буквами так написано: «Вот она, проклятая Германия». Да, это, значит, первые наши солдаты написали, да. Ну и мне, значит, трудно было, да. Она была проклятая, Германия была родина. Ну вот, кончилась война кровавая, и все мое стремление было вернуться, потому что цель была восстановить и сделать новую, антифашистскую, нашу Германию. A nova ordem internacional, gerada no pós-guerra, não evitou que continuassem a chegar à União Soviética filhos de revolucionários, presos ou clandestinos, vindos de todas as partes. Desde a fundação da Interdom até a extinção da União Soviética, foram educados na escola-internato mais de 4.000 crianças e jovens de 90 países do mundo.
José Serra nasceu em Lisboa em 1961, no tempo em que governava Salazar. Um ano antes, o seu pai, Jaime Serra, dirigente do Partido Comunista Português, tinha-se evadido das prisões salazaristas pela terceira vez. Ele, Álvaro Cunhal e outros dirigentes do PCP tinham vencido os muros do velho Forte de Peniche e retomado a luta clandestina. Até aos 7 anos, José Serra viveu com os pais, na clandestinidade. Foi mudando de nome, de casa, de localidade, até chegar o momento de ir para a escola, lugar nada conveniente ao sigilo da vida clandestina. Por isso, o seu primeiro dia de aulas foi vivido na Interdome, na União Soviética. José Serra é filho de Jaime e de Laura Serra, e é filho de Ivánova. Serra chegou a Moscovo em 1968. Despediu-se dos pais, no Porto, e pela mão de um casal clandestino atravessou a pé a fronteira portuguesa. Apanharam depois um transporte para Paris, passaram por Praga e finalmente chegaram a Moscovo. Nestes dias dos finais de abril, Moscovo volta a ser a última paragem antes de Ivánova. Desta vez a caminho da festa dos 70 anos da Interdome, Serra trouxe consigo o Tocha, o filho mais velho. Ali embaixo é Praça Vermelha. O que é Praça Vermelha? Que é vermelha? Yeah. A maior parte do pessoal pensa que é da cor dos muros, que são vermelhos, não é? Que é tijolo. Yeah. Mas na verdade vermelho, no sentido, quer dizer bonito. Muitas vezes diziam que uma mulher é vermelha, não quer dizer que ela seja vermelha, está pintada de vermelho, não é? Que é bonito. Uma mulher vermelha é uma mulher bonita. Olha, este tipo chama-se Yuri Dolgoruki. Foi ele que fundou Moscovo. Mais informação. A visita pelo centro da cidade será rápida. José Serra tem pressa de chegar a Ivánova, de onde chegam notícias de inquietação. Mas antes, vai passar pelo lugar onde se maravilhou em 1968, mal refeito ainda da longa viagem. Já naquele tempo era assim. Brinquedos, luzes, música, muita gente, muito espaço. O Dietsky Mir, a grande loja moscovita de produtos para crianças. Após a Revolução de Abril de 74, regressou a Portugal, tendo concluído em Coimbra o ensino secundário. Depois, em 1982, ingressou na Universidade Estatal de Moscovo. Estudou na Faculdade de Jornalismo, no edifício do século XVIII, em que Catarina II instalou a Universidade de Moscovo. Foi aqui que José Serra concluiu o ensino superior. Se queres fazer de professor, vais ali para cima. Ainda estudante, conheceu Natália, a jovem russa com quem viria a casar. O Tocha vem passar uns dias com os avós maternos e José Serra segue amanhã para Ivánova. Os pais de Natália já estão à espera das visitas. Заходите, дорогие. Лечка. Молодцы, давай. Давай, бабушку. Привет. Ну да, это correto. Enquanto se prepara o jantar, o Tocha foi tirar o pó ao teclado do piano. Nas casas da antiga União Soviética, o instrumento musical era visto como um género de primeira necessidade. As crianças da casa cresceram e seguiram os seus caminhos, mas o piano ficou.
Na Rússia, como em todo o lado, é à volta da mesa que se cumpre o ritual da partilha. Partilha-se o que se come e partilha-se o que há para dizer. Hoje a conversa foi sobre as mudanças na Rússia pós-soviética e do encontro entre José e Natália, num tempo em que a distância não se media apenas em quilómetros. Da mesa sobem aromas do Oriente e do Ocidente, paladares de culturas milenares que escolheram aquela terra para se cruzar. De resto, como aconteceu com os homens e as suas vontades. À janela de um quarto, a câmara espreita os apartamentos vizinhos. Tenta captar, nos movimentos humanos que registra, a ilustração de uma Rússia que procura recuperar o protagonismo com que marcou, nos 70 anos de construção socialista, a história da humanidade. Moscovo prepara-se para dormir. José Serra combinou um encontro com Vangelis Xiratiris na margem do rio Moskva. Vangelis, companheiro de Serra na Interdome, é o representante das várias gerações de filhos de Ivanova envolvidos na luta contra a destruição da escola-internato. Filho de antifascistas gregos, não regressou à Grécia após o derrubo da ditadura. É um empresário da Rússia pós-socialista inconformado por herança e convicção. Слушай, Vangelis, вообще, что с Интердомом? Ну что с Интердомом? Ты видишь, в том году узнали в марте мы о том, что собирается его закрыть. И сделал там Суворовское училище. Насторожила, конечно, эта информация, но когда мы узнали о настоящем положении дел, что, в общем-то, Суворовского-то училища не будет, ничего не будет. Так в чем же смысл-то? Смысл? Ну что? Передел собственности. То есть кто-то хочет взять Интердом себе? Здание хорошее, на опушке леса, недалеко речка, экологически чистый район. Все это, видимо, кому-то не дает покоя. А они знают, что это такое вообще? Ты понимаешь, я думаю, что это люди далекие от каких-то вообще идеалов человечности, от каких-то принципов. Это люди беспринципные. Они видят только деньги и, наверное, больше ничего. Самое-то обидно, что это кто инициаторы? Инициаторы — это сама Ивановская администрация, областная администрация. То есть это власти? Это власти, да? Это власти. А почему обидно нам? Потому что эти власти всегда были к нам близки, они всегда были рядом с нами, мы же на их территории воспитывались. Теперь опять сюда собираемся возвращаться, ведь это тоже немаловажный фактор. Из многих стран мира все возвращаются назад. Ну, ребята, собираются Интердом? Конечно. Сейчас, да? И ты видел, какое сплочение произошло, когда это все узнали? Во многих странах мира волна протестов. И ради чего? Ведь ради чего? Ради того уголка в России, в Советском Союзе, сейчас в России, который вырастил этих людей, которые сейчас по всему миру приезжают сейчас дать дань. Кто приедет действительно? Приедет более 300 человек. Ты знаешь, это очень много. Список большой. Это то, что заявлено. Конечно, приедут и те, которых мы не знаем, что приедут. Будем бороться. Ведь, понимаешь, ведь борьба сейчас идет за что? За тех детей, которые сейчас там. Это уже настоящие сироты. Если у нас еще были родители у многих, да, то это настоящие сироты. В России. Знаешь, кто-то правильно сказал про Интердом, что это барометр мировых потрясений. E сейчас стрелка этого барометра показывает на Россию. Em 2002, começa a ser traçado nos gabinetes da Administração Regional de Ivanova uma solução engenhosa. A Cruz Vermelha da Rússia, agora proprietária do complexo escolar, não consegue suportar os elevados custos da sua manutenção. Tikhonov, governador de Ivanova, ciente desta fragilidade, inicia conversações com o Ministério da Defesa visando a transformação da Interdome numa academia militar. A operação adivinhava-se onerosa e a prazo inviável, mas a intenção era outra. Estava dado o primeiro passo de um habilidoso e encapotado negócio imobiliário. A Praça das Estações era o centro da União Soviética. Cada uma das 3 estações da Praça Komsomolskaya liga Moscovo às paragens mais longínquas da antiga União Soviética, a norte, a sul e a oriente. O movimento constante de gente das mais diversas etnias parece indicar que as rotas de 7 décadas de história não sofreram grandes alterações. Foi daqui que José Serra partiu para Ivanova em 1968. Sem o sabermos ainda, era aqui que se iniciava a visita à Interdome dos nossos dias. Com uma atitude quase felinos, 3 adolescentes foram observando o grupo de estrangeiros de longe, primeiro.
para logo vir ao seu encontro. Vinham pedir dinheiro como qualquer menino de rua. Os vapores da cola de contacto não tardarão a roubar-lhes a capacidade de perceber o mundo, mas por enquanto revelam sem pudor a vida vivida nas galerias subterrâneas das estações, onde as canalizações de água quente os protegem do frio da noite e do rigor do inverno. Saem à rua para caçar comida ou cola de contacto, conforme a urgência do momento. Em pleno século XXI, são irmãos de condição dos seus antepassados da Moscou czarista nos finais da monarquia. A Revolução de Outubro encarregou-se de transformar os meninos de rua em cidadãos. Mas para Cristina, Diniz e Alyosha, a roda da história andou para trás. E o pior é que todos os dias chegam à rua novos rostos juvenis sem futuro. Уважаемые пассажиры, электропоезд до станции Галуя отправится в 20 часов 42 минуты. С 12 пути электропоезд следует с остановками на станциях Электрозаводская, Новая, Перова, Вишники, Выхино, Ухтовская, Люберцы-1, Банки, Малаховка, Лукова, Ильинская, Отдых, Фабричная, далее везде, Томи, Коневу, 113 километр. Ivanova fica a 6 horas de caminho. José Serra chegará mais cedo do que os restantes filhos de Ivanova. Comprometeu-se a realizar este documentário como mais um argumento a favor da manutenção da escola. A cidade ainda dorme. Localizada no centro da Rússia europeia, Ivanova tem cerca de 400 mil habitantes, tendo vindo a perder população desde o fim da União Soviética. Fundada a partir da fusão da povoação têxtil de Ivanova ao centro industrial de Vaznesensky Posad, a cidade era já nos tempos do Império Russo um polo da indústria ligeira. Foi até ao final do século XIX o principal centro têxtil do país, empregando uma grande quantidade de jovens mulheres. Este facto valeu a Ivanova o título de Cidade das Noivas, qualidade pela qual ainda é conhecida em toda a Rússia. A Interdome estava a vestir-se para mais um dia de atividade. As crianças sabem que proximamente vão ser visitadas por gente que já viveu estes momentos de começar o dia. Sabem que hão de chegar e que são estrangeiros. Espera-se que a sua presença seja muito mais do que a simples quebra de rotina diária destes meninos. Espera-se que a sua presença possa ter significado na luta que se trava nestes dias pela sobrevivência da Interdome. Muitas das professoras e educadoras de José Serra permanecem na escola, mas o projeto educativo de Ivanova conta hoje com muita gente nova. Galina Shevchenko é hoje a diretora da escola e vai apresentar José Serra aos estudantes. O mundo contemporâneo, marcado por conflitos das mais diversas naturezas, contrasta com o dia-a-dia da Interdome.
A escola é depositária de uma experiência acumulada ao longo de décadas por várias gerações de professores e educadores. Можно к вам завести? Ну, садитесь. Вот у нас наш выпускник приехал, который у нас учился когда-то. Так, Жозе Серра, наш выпускник. На тебя как зовут? Зураб. Зураб? Да. Ну, что ты нам можешь сказать, Зураб? Тебе нравится? Легко учиться? Нет. Нелегко учиться? А почему нелегко? Ну, тут немножко еще английский там. Английский подводит, да? Ну, надо было с ним справиться. Так. Aqui não se aprende a viver com a diferença. Aqui aprende-se a integrar a diferença. E guerras só se forem este corredor, daquelas de medir forças para poder, logo a seguir, juntar vontades. José Serra tinha um encontro marcado com uma turma para falar sobre Portugal. Um pretexto apenas para pôr em contacto duas gerações de filhos de Иваново. Меня зовут Валера, я приехала из Вичуги. Меня зовут Вика, я приехала из Костромы. Меня зовут Вася, я приехал из Екатеринбурга. Меня зовут Ваня, я приехал из Рязани. Меня зовут Вероника, я приехала из Санкт-Петербурга. Меня зовут Саша, я приехал из Ульяновска. Меня зовут Магомед, я приехал из Ингушетии. Меня зовут Лена, я приехала из Санкт-Петербурга. Меня зовут Ада, я приехал из Ингушетии. Меня зовут Магомед, я приехал из Ингушетии. Меня зовут Антон, я приехал из города Тula. Lissabon вот здесь расположен. O encontro foi uma mistura de geografia, história, arquitetura e o que mais cativasse a atenção das crianças. Quiseram saber sobre comidas e coisas da vida de Portugal, o aspecto das casas, os hábitos das pessoas, as disciplinas que se estudam nas escolas. Mas o que eles queriam mesmo ouvir era o relato de gostos e histórias da vida de um colega da Interdome. Когда вы приехали в Интердом, ваш самый, уже когда прожили тут несколько месяцев, ваш самый лучший кружок какой был? Я вам скажу, я очень любил тогда заниматься в живом уголке. А был здесь такой живой уголок, где были всякие растения, да? Оранжерея типа такой, теплица, да. И там тоже были животные всякие, хомяки, зайчики, птицы всякие, рыбы и там подобное. Самый любимый урок? Самый любимый урок? Наверное, география. А почему? Потому что я с другими друзьями моими, был у меня Альберт, друг, Юра Бурковский, мы втроем планировали сделать кругосветное путешествие. Поэтому мы расписали по карте, да, кругосветное путешествие, где мы должны были плыть. Мы должны были это сделать на плоту. Плот уже спланирован с кокосового ореха. Вот мы должны были проплыть по всему миру. E é das diferentes partes deste mundo que hão de chegar 200 de visitantes. Todos eles estudaram nesta escola, mas a maioria regressa a Ivánova depois de muitos anos de ausência. José Serra explicou-lhes que a população da Interdome, até há 10 anos atrás, era constituída quase exclusivamente por estrangeiros. Из Ирака, из Ирана, из Азербайджана, да? Из Греции, из Португалии, из Испании, из Китая. То есть из многих стран. Из Чили, из Германии, из Кореи, правильно. Ведь ребята приедут с самых разных поколений. Была такая фраза: мы одна семья. Значит, в вашу семью войдут люди, которых вы не знаете. То есть вы большинство вашей семьи не знаете. Правильно? То есть они еще ко мне приезжали. Значит, вы их не знаете. И вы потом поймете, когда увидите ребят, как они между собой относятся, как встречаются, что это действительно большая семья, да? Что друг к другу относятся как к братьям, сестрам, там подобное. Как вы думаете, будем еще праздновать День интердомовцев? Да, должны. Я надеюсь, что у нас все получится как надо. И тем не менее, а все-таки, если бы интердом закрыли, что будем делать? Нет, что можно показывать, да, что тут многому учат, и тогда люди поймут, и здесь и будут помогать,
Что мне Интердом. Показать, что здесь чему-то учат, и что хорошо учат. Это тоже хорошая вещь. Здесь одна такая школа. Что? Одна такая школа? В которой все только, которые все равны, всех стран съезжают. Только одна такая. Здесь одна семья. Здесь все должны жить дружно и помогать друг другу во всем. Мы будем бороться, отстаивать свои права. Ivanova assemelha-se a um gigantesco museu da arquitetura industrial, onde o vazio substituiu o fervilhar de milhares de operários da indústria têxtil soviética. Indiferentes à luta que se desenvolve na Interdome, cada habitante de Ivanova estará ocupado em encontrar rumos para a sua própria vida. Mas não foi sempre assim. No início do século XX, o elevado nível de organização operária motivou a criação de um dos primeiros conselhos de operários da história da Rússia, o Soviet de Ivanova. As grandes causas humanitárias já não fazem, porém, parte da agenda dos políticos locais. Mesmo assim, José Serra pediu ao governador de Ivanova que o recebesse no seu gabinete. Queria perceber as motivações de tão grande empenhamento na transformação da Interdome numa academia militar. Иваново связано во многих концах мира как город солидарности. Больше 4000 ребят из души, да? Которые говорят по-русски, как я, которые любят Россию, которые любят город Иваново, потому что это тоже наша родина, да? И в котором есть дом, Интердом, который это наш дом. Никто не имеет права его закрыть. Мы же этого не допустим, вы же знаете. Дай Бог, если вам это удастся. Вас не смущает, что вы будете могильщиком Интердома? Меня ничего не смущает. Я не могильщик Интердом. Я решение по Интердому принять не могу никакого. Вы подписывали договор? Я еще раз говорю, я выполняю постановление правительства. Договор мы подписали с Ивановым. Я выполняю постановление правительства. Нет, договор с Ивановым, с министром обороны мы подписали до того, до постановления правительства. Все документы, которые я видел, которые подписаны или вашим заместителем, все были за Суворовское училище. Потому что те документы, какие с нас запрашивали, мы те и давали. Значит, если мы не можем найти финансовые средства для того, чтобы поддержать Интердом, то мы просто его закрываем. Так получается? 20 человек, 10-20 человек, людей, которые имеют международный статус, всегда можно доучить. Там 400 детей, остальные дети куда? 400 детей, они перейдут в другие обычные школы. Они же в обычных школах учились. Они никакого отношения к международному статусу не имеют. Вы думаете, это нормально? Выселить детей, чтобы поселить там других юношей? Что такое выселить? Выселяют на улицу. Нет, когда есть дом. Если ты учился в одной школе, потом ты перешел в другие условия, потом снова в свою первую школу вернулся, что здесь ненормально? Если дети прожили здесь 5, 6, 7, 8, 10 лет, это их дом. Если их отпустят в другое место... Так им и предоставлена возможность доучиться там. Foi como se estivesse numa espécie de jogo de matrioscas de falsas razões encaixadas umas nas outras. Kirill e Galia venceram um concurso nacional de desenho, foram recebidos no Kremlin pelo presidente Putin e decidiram interpelá-lo a favor da manutenção da Interdome. Я слышал, вы разговаривали с ним насчет Интердома. Вот что ты сказал? Ну, я ему сказал, что мы не хотим, чтобы у нас было Суворовское училище. Что он конкретно тебе ответил? Ну, если вы не хотите, значит не будет. Все не хотят, чтобы здесь было Суворовское училище. Все учителя и воспитатели заменили многим как родных, если так. Ну, как второй родной дом. José Serra e os seus compatriotas e antigos colegas Joaquim Silva e Carlos Oliveira, o Quim e o Pipocha, vão ser os cicerones da visita ao velho acampamento de férias. Era ali que passavam o verão. Era ali, fora de portas, que conviviam com as crianças russas, habitantes de Ivanova. Pá, vamos descobrir onde é que era a parada, devia ser ali, não é? Ну что, ребят, пойдем линейку найдем. Где была линейка? O acampamento era propriedade das fábricas de Ivanova.
Com o fim da União Soviética e o estabelecimento de novos regimes de propriedade, ninguém sabe ao certo a quem pertencem estes terrenos e o que fazer com eles. As ervas e a ruína tomaram conta do território, mas a memória dos antigos moradores consegue dar sentido aos espaços vazios. Вон тот? Малыши вон там были. А? Беседочка. Беседочка. Девочка, вы танцуете? Развалин. Типа такой большой площади было. Где вот мы все отряды собирались вот это через как буква П. То есть самый маленький, потом побольше. 10-й отряд, побольше. И вот так. И трибуна впереди у нас была. Вот там был клуб с той стороны, за трибуной. А теперь осталось вот это построено. Вот туда, там В клубе показывали кино. Дискотека. Были там всякие другие. Да. А там баскетбол был. Были всякие другие увлечения, там рисование, там лепить, всякие такие штуки. А за клубом была дискотека. Там с площадкой. Танцевальная площадка, знаете как? Да. У нас тоже в огоньке была танцевальная площадка. Историческая находка лагеря. Ну что, давайте, ребята, почистим. Почистим все. Что здесь? Что вы думаете здесь будет? Здесь что? Цветок. Конец. Я тут начинаем копать. Осторожней. Вот тут. А кто этот лагерь разрушил? Я не знаю, кто разрушил. Наверное, денег не было, наверное, чтобы его держать. И все, разрушился потихоньку. Здесь площадка. Я помню, что здесь была беседка большая, огромная. Где-то с этой стороны. Наверное, это и есть. Я помню, когда была беседка здесь большая, где я впервые слышал Битлса. А здесь, в этой площадке? Это дискотека. Битлсы, знаете кто? Да, это Да? первая группа. Это группа, да? Рок, Да. рок-группа. Английская. Павильон добыл. Но здесь видно уже какой-то Да, павильон. что такое павильон. Ну, Горело. у меня вот в памяти сохранилось. Это 8-й павильон. Мы где-то здесь играли. Вот. А пойдемте туда? Конечно, пойдем. И мы в туалет трудились. Не хватало, да, денег, чтобы отправить нас сюда, да? В лагерь. Вас? Ну вот нас. Мы как Я не в том знаю. году, и мы тоже оставались. Да? Тут, наверное, единственный фонарь сохранился. Умываться будем? Да. Перед столовой. А? Перед столовой умываться как? Где мыло? А у меня есть. Мыло всегда. есть. Да. Вот так вот мы здесь и мылись. Ладно, еще и так. И полотенце, да? Вот сюда вешай. Вот здесь была такая штучка, сюда вешай. Вон одна перекладина есть, видишь? У меня тоже есть. Полотенце. Все, можно в столовую. Пошли. Оу, кушать. Иди сюда. Иди сюда, смотрите. Тут печка. Кто дежурный? Я дежурный. Ну, идите на задачу. Мы вчера дежурный. А давай сюда все. Назад партизаны. Окей, послушай. 4 штуки, по-моему. Небо такое. Ребят, вы в лагерь ездите, да? Да. Как вас У нас будет? такое было. Как вас будет там? Горн. Горн? А кто в горн играет? А горн это труба, там труба большая. Трубы. Трубы? Да. Вот Жозеф трубач. Я. Он трубач. Я всегда был трубачом. Вот здесь вставал утром И всех поднимал с горным. Потом на обед. Как это делать? А у нас здесь раньше было с колокольчиком бегать человек. Да? Зовется на обед. Уже помнишь, какой был? А? Подъем какой был? Вставай, подходчики одевай. Потом было бери ложку, бери хлеб и И садись за обед. за обед, да? А вечером спать по кровати. Да? Да посади. Ну что, пошли? Пока. Кстати, As instalações pareciam ter sido abandonadas à pressa. Para trás ficaram memórias dos tempos de ocupação dos espaços. Ну вот, давайте, что вы
Os quase arqueólogos do acampamento de férias puderam confirmar nas imagens aquilo que ainda há pouco eram memórias. Ну что там нашли? Еще нашли? Да. Ну, Так много. покажи. Вот эту фотографию я уже видела. Вожаки вот. Вот, смотрите. Вот кто-то поймал. Это котик. Еще что ли тебя? Вот Это трибуна, да? А вот тот клуб, который говорит, там кино показывали, там занимались. Vai-se regressar à escola. Hoje, ao final da tarde, vai ter lugar o grande espetáculo comemorativo do aniversário da Interdome. Mas antes, vai-se visitar o recém-inaugurado Museu da Interdome. Os guias serão os professores Júlio Cobenha e Sofia Ignátievna. A iminente ameaça de encerramento parece provar que o papel educativo da Interdome não é hoje argumento suficiente. Por isso, juntou-se a esta luta o testemunho das memórias acumuladas durante 70 anos de vida. Dezenas de imagens e objetos vão revelar a quem aqui venha que grande parte da história do século XX passou por este território. Вот из Португалии в Испанию мы переходили в каком-то месте. Это уже было вечером, сумерки. Еще не было темно совсем. Были сумерки, мы приходили через какое-то кукурузное поле, да, среди кукурузных. Потом переплыли маленькую речку, границу была. На границе была речка. И мы на лодке переплыли на другую сторону. С другой стороны прошли пешком до какого-то испанской семьи, да? Это такой деревенский дом был. Внизу были животные жили, хрюши, наверное, ну, вроде свиньи жили. И сверху, в общем, ну это типично на севере такие дома, у нас и в Испании, да? Вот мы наверху, мы у них ночевали на скамейках, я помню. Были у них такие широкие скамьи, мы на них ночевали. Все мы, в том числе и дети, границу переходили пешком. Да. Но тогда сказали, что они вообще-то маленькие герои. Maria Serra era professora de português. Os professores mais antigos conhecem-na por Manuela, seu nome clandestino. É irmã de José Serra. Когда я сюда приехала, здесь были трое наших ребят. Кто был трое? Сесилия, Лена и Серж. Сесилия сама мне сказала, меня это поразило и очень удивило. И я тогда сразу поняла, что я не напрасно сюда приехала. Когда она сказала, мы ходим на урок испанского языка, но мы не испанцы, а кто мы не знаем. O trabalho de Maria Serra não se limitava ao ensino do idioma. И было трудно, потому что вот тогда были африканцы здесь. И они сначала нас не понимали, потому что в их странах, сегодня их странах, то есть в португальской колонии шла война. И они прекрасно знают. Нас сначала в штыки. И я очень долго мы переживали. Мы никому не говорили из русских воспитателей, учителей, мы не говорили, я не говорила. И я только жаловалась мужу потом, плакала. Но я сама этого сумела, вот эту грань, вот эту преодолеть как-то, да? Соперничество, что ли. A tarefa de Maria, na Interdome, terminaria com a Revolução de Abril de 1974. A democracia em Portugal e o fim do Império Colonial fizeram regressar aos seus países muitos dos filhos de Ivánova. Aqui os vemos a ser recebidos por familiares, por Álvaro Cunhal e outros dirigentes do PCP no aeroporto de Lisboa. – 40 anos antes destas imagens serem captadas, em Espanha o tempo era de guerra. A ofensiva fascista esmagava a República Espanhola e adiava a conquista democrática. Существу Испании пришлось столкнуться с международным фашизмом. Гитлер, Муссолини, Франко. И поэтому большая группа испанских детей вынуждена была этот вопрос задать. А сколько вообще испанских детей было в России? Выехало в Россию в общем количестве 3000 детей. São conhecidos os factos da resistência popular aos exércitos da Aliança Fascista. A Espanha chegaram revolucionários de todo o mundo, os combatentes das Brigadas Internacionais. Пришлось пройти границу
Франции. Причем по сей же момент мандрит уже во всю Вангелию. Нам удалось чудом просто выехать в Барселону. Из Барселоны начали уже подъехать к границе и нелегально опять-таки проходить границу. Вместе с матерью. Мать, Матильда и я. Отец остался в подполье там. Milhares de crianças desembarcam na União Soviética, onde serão construídas escolas destinadas a acolhê-las. Muitas delas chegarão a Ivanovo, à Interdome. Julio Kobenha ficará na cidade para sempre. Aqui o vemos, já professor da Interdome, junto a Sofia Ignatievna, educadora natural de Ivanovo. Ao longo de muitos anos, formou-se na Interdome o mais internacional coletivo de educadores de que há memória. Aqui, educa-se para a cidadania. Город Иваново, в общем-то, периферия, да. В 68 год это очень мало информации и о быте о зарубежных каких-то странах. Но даже вот на бытовом уровне, там мода, образ жизни и так далее. И вот когда девчонка... Подожди, момент вот такой. Как другие смотрели на Интердом снаружи? Как снаружи? Ну, во-первых, очень гордились, что в Иваново есть Интердом. Очень гордились. Очень почетно было, что попала сюда работать. Это, так сказать, значит, что ты какой-то, да, заслужила. Что ты это заслужила в первую очередь, да. Вообще, группа ребят вот по любому поводу приглашались на фабрики, на заводы, в студенческие коллективы. Ну, считалось почетным. Вот, если Интердом в чем-то участвует. Vamos viajar algumas décadas entre o palco de outrora e o palco dos nossos dias. Os atuais alunos da Interdome evocam o passado da escola. Já não há estrangeiros suficientes para assegurar a multiculturalidade do espetáculo. São, por isso, maioritárias as mãos de jovens e crianças oriundos de territórios da antiga União Soviética que aqui vão fazer desfilar cantigas populares e cantigas revolucionárias dos 5 continentes. É a memória da Interdome quem sobe ao palco para emocionar um público que se revê naqueles sons. Дорогие товарищи, дорогие мои друзья, от имени всех ветеранов Великой Отечественной войны я поздравляю вас сегодня с вашим юбилеем. Желаю, чтобы Интердом всегда был
у нас на нашей Ивановской земле. Мы гордимся тем, что в Ивановской школе прекрасные педагоги, прекрасные дети, и мы всегда радуемся, когда приезжаем к ним навстречу. С юбилеем вас, дорогие интердомовцы! Здоровья вам, счастья и успехов! Мир, дружба! O 1º de maio, Dia do Trabalhador, é também o dia do aniversário da Interdom. Várias gerações de filhos de Ivánova responderam à chamada em defesa da escola e desfilam hoje pelas ruas da cidade. Comemora-se e protesta-se. Há bandeiras nacionais misturadas com estandartes da União Soviética. O passado e o presente da Interdom conquistam também aqui o direito ao futuro. От Москвы до самых до окраин, с южных гор до северных морей. Человек проходит как хозяин необъятной родины своей. Всюду жизнь невольна и широка, словно Волга полная течет. Молодым везде у нас дорога, старикам везде у нас почет. Широка страна моя родная, много лесов полей. Я другой такой страны не знаю, где такой надышит человек. Я другой такой страны не знаю, где такой надышит человек. Широка страна моя родная. Жузе! Почему молча? No final haverá discursos. Fritz Straube também veio a Ivánova. Приветствую интердомовцев всех поколений. Хочу выразить большое спасибо за создание интернационального дома, уникального учреждения во всем мире, который воспитал поколение юных бойцов за свободу и прогресс, за социализм и коммунизм. Интердом был, Интердом есть, Интердом будет. Мы не сдаемся, мы идем. Трики-три! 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 Вот что ты сказал Ну, я конкретно? ему сказал, что мы не хотим, чтобы у нас было Суворовское училище. Что он конкретно тебе ответил? Ну, если вы не хотите, значит не будет. Kirill não esqueceu a promessa do presidente Putin feita no verão de 2002. Mas já cansado das promessas e das ameaças, a 8 de janeiro de 2004, ele e 6 companheiros da Interdom, com idades entre os 13 e os 16 anos, informaram a diretora da escola de que tinham entrado em greve de fome e estavam dispostos a morrer pela sua casa e pela sua família. Em 9 de janeiro, o governador Tikhonov convidou os grevistas para uma reunião e prometeu levar o caso ao primeiro-ministro, convidando a diretora da escola para o acompanhar. Kirill e os seus companheiros decidiram suspender a greve de fome por 2 semanas. O governo envia então a Ivánova a vice-primeira-ministra da Rússia, Galina Karelova. O governo dá mostras de pretender resolver a situação. No final do mês de janeiro, antes do fim do prazo fixado para a retoma da greve de fome, o governo da Rússia anuncia a intenção de assumir a responsabilidade pedagógica e administrativa da escola. A Interdom estava salva. Como nas grandes festas pagãs de antigamente, é à volta do fogo, do canto e da dança que se comemora a vitória da vida sobre a morte. Este é o exército que combateu a aliança entre coronéis, especuladores imobiliários e políticos de bastidor. A velha definição da Interdom foi refeita naqueles dias em que a fome se transformou em arma. A escola já não é apenas o barómetro dos conflitos mundiais. É uma pátria de poucos quilómetros quadrados, capaz de se defender a si própria. O seu estandarte é um passado de luta com 70 anos e a bandeira, um dos mais belos projetos educativos da história da humanidade.
кота, колыбелька золотая. А у дитятки моего и получше того. У кота и подушечка мягка, а у дитятки моего и помягче того.